Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Раз на 2 тыдні у нас адбываюцца сустрэчы на эканамічную тэму, якіх вы вельмі чакаеце, я ведаю, і таму рады вам усім паведаміць, што з намі на сувязі наша экспертка ў сферы дзяржаўнага кіравання і міжнароднага развіцця, магістрка эканомікі Аліса Рыжыченко. Добрый день, спадарня Аліса. Добрый день, Дмитрий. Давайте адразу перш чым мы пачнем, або як калі мы пачнем, то уже просто будзе не адарвацца і часам забываем нагадаць нашим слухачам і гледачам, что неабходна подписываться на YouTube канал Еврорадио і на YouTube канал Алісы Рыжыченко. Не так давно яна распачала працу сваю яшчэ і ў гэтым накірунку, таму раім усім подписываться. Вельмі цікавыя навіны, вельмі цікавае абмеркаванне, парады, ну і все тое, што можа быть не трапляе у нашай размовы, вы знойдзеце там. Так что подписывайтесь абавязкова. Спасылачка будзе у нас тут у каментатарскай, яна ўжо ёсць. Вось Аліса Рыжыченко, так і называецца. Ўсё вельмі проста. Заходзьце, подписывайтесь, комментуйте, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте. Все, погнали. Давайте мы нашу любимую тему, як это звычайно, мы покинем трошечку на поздней. Ну, в экономичном сенсе усе ж выдатна ведаюць у беларусаў, якая тема любимая? Курс доллара. Таму мы про гэта поговорим трошку поздней, але пакуль што давайте поговорим на яшчэ одну любимую тему чыноўнікаў. Гэта знешні гандаль, як яны расказваюць, як яны там заваёўваюць новыя рынкі, выходзяць там на дальнюю дугу, сверхдальнюю дугу і гэтак далей. Што адбываецца? Што у гэтым накірунку, у гэтай галіне прыцягнула вашу увагу? Ну, вышли новые статистические данные у нас по внешней торговле за январь-октябрь месяц. Там, в принципе, ситуация кардинально не поменялась с теми данными, которые были в прошлом месяце. То есть по торговле товарами у нас огромный дисбаланс, порядка 3 миллиардов долларов. Но если мы смотрим полностью на баланс, на торговлю и товарами, и услугами, то там более позитивная картина. Там у нас отрицательное сальдо там в районе 350 миллионов долларов. То есть услуги вытягивают тот дисбаланс, который формируется за счет торговли товарами. Что касается импорта, интересный факт, что у нас наращивание импорта происходит как со странами вне СНГ, так и со странами СНГ, а именно с Россией. И очень показательные цифры по стоимостному выражению импорта, как раз-таки потребительские товары в совокупности по всему импорту выросли на 13,5%. Стоимость импорта. Соответственно, это все будет перекладываться на конечные цены на потребительские товары в белорусских магазинах, потому что государственное регулирование цен, оно действует, но не действует как раз-таки для импортеров, и это все вкладывается в издержки, в себестоимость товара и отражается на конечной цене товара. Поэтому существует серьезный проинфляционный фактор, кроме того, что у нас изменяется курс доллара, который тоже влияет проинфляционно, потому что стоимость импорта с Запада для нас становится намного дороже. Конечно, это не очень позитивные новости. Ну и в принципе, прирост импорта у нас происходит в 2 раза быстрее, чем прирост экспорта. И экспорт в Россию у нас снижается к главному торговому партнеру. Это все свидетельствует о том, что как раз-таки наращивание каких-то объемов выпуска не имеет сейчас никакого смысла, потому что продавать фактически некуда. Не берет Россия больше количество товаров, которые производятся в Беларуси. Нету сейчас ни возможности, ни интереса у России на это. Калі мы кажам про вось гэтыя праблемы, умоўна кажучы, ці не праблема, а вот сітуацыю з імпартам, мы ж здаўно чуем размовы про імпартазамяшчэнне, там розную там барацьбу вот эту с імпартам. Наколькі яна на сёння працягваецца, не працягваецца, і якія мае вынікі гэтая барацьба, і хто ад яе найперш церпіць? Ну, к сожалению, эта борьба остается условно лишь на бумаге, как любые
правительственные меры в отношении улучшения жизни белорусов, потому что, к сожалению, мы наблюдаем то, что промежуточный импорт также нарастает, как и обычный импорт. Это значит, что мы для того, чтобы что-то производить внутри Беларуси, те самые импортозамещающие товары, нам необходим промежуточный импорт, нам необходимы какие-то запчасти, комплектующие, материал, сырье для того, чтобы из этого производить под брендом «Белорусское». И это все тоже влияет в конечном счете на цены на товары в белорусских магазинах. Условно, даже когда мы производим молоко, нам необходим промежуточный импорт в виде лекарств для животных, которые дают это молоко, чтобы они не болели там никакими болезнями. И как бы количество скота увеличивалось, да, которое. Поэтому даже в таких элементарных вещах, казалось бы, да, столько у нас предпринято мер в сельском хозяйстве для того, чтобы было полное импортозамещение в этой отрасли, но, к сожалению, реальность остается совершенно другой, в отличие от того, что заявляют чиновники. Поэтому все, что они заявляют про импортозамещение, это пока что на стадии, скажем так, каких-то идей, проектов, на которые они выбивают деньги у России для того, чтобы улучшить показатели по инвестициям, по строительству и так далее, по инвестициям в машины и оборудование. Но пока по факту импортозамещение не ощущается. Иначе бы мы наблюдали снижение цен и наблюдали бы действительно появление большого количества товаров, которые произведены в Беларуси. И, в принципе, по статистике мы бы наблюдали снижение импорта по промежуточным товарам. Дарэчы, калі мы кажам що ж таки про перакос вось гэты і экспорт імпорт, прычым імпорта больш неяк атрымліваецца, мы ж толькі кажам зараз і чуем про тое, что колькі заказаў хай сабе і военных ці там для военных, але для у беларускіх прадпрыемстваў, то есть завалены заказами, некаторыя там трэція смены нават ужо уводзяць, тому что не паспяваюць еще зрабіць. Ну это ж усё, я так разумею, ідзе у вот эту статыстыку імпорта ці не? Чаму мы ўсё адно не можем нейкім чынам вось эту перакос хай за кошт грошай на крыві, але выправіць? Нет, это идет статистику по экспорту, но, к сожалению, как я уже сказала, то есть у нас превалирует импорт промежуточных товаров. То есть даже выполняя гособоронные заказы, например, берем приборостроение, нам нужны специальные линзы, которые мы закупаем на Западе для того, чтобы собирать эти приборы и перепродавать их потом в Россию под брендом сделано в Беларуси. Поэтому у нас как отражается экспорт в статистике, но вдвойне у нас отражается и импорт. При этом нужно понимать стоимость того, что мы закупаем импорт на Западе и платим за это в валюте, а валюта сейчас стала дороже для нас, и то, что мы продаем в Россию, мы за это получаем российскими рублями в итоге. И в конечном счете все равно по торговле товарами, то есть мы видим вот такую статистику, что торговля товарами у нас имеет огромный дисбаланс. Ну, плюс сезонность. Нужно учитывать, что сейчас мы в преддверии новогодних праздников всегда растет потребительская активность, которая приводит к тому, что очень сильно наращивается импорт. Тут еще сыграла роль введение санкций против России, против московской биржи. То есть все в совокупности, когда пытали, и вот изменение курса доллара, когда импортеры пытаются закупить по старым ценам большое количество товаров для того, чтобы обеспечить продажу их в ближайшие там месяц-два, чтобы не закупать товары по высоким ценам уже с изменившимся курсом. И вот мы, в принципе, сейчас и видим вот это отражение по статистике по росту импорта. Ага. Ну а ввогуле, калі уже вот чтоб далёка ад гэтай тэмы не адыходзіць, коротко, вот як вы на сённяшні дзень бачыце гэтую сітуацыю з заказамі для военно-прамысловага комплекса России, наколькі яны ўсё ж таки такія ж самыя вялікія, наколькі яны падтрымліваюць на плаву беларускую эканоміку, як доўга гэта будзе працягвацца?
Ну, естественно, это создает огромную долю экспорта, и, конечно, это большая поддержка для белорусской экономики и для белорусских предприятий, которые раньше производили что-то для западных рынков. Например, машиностроение, опять же, приборостроение, и все, что сейчас происходит, и экономика, которая завязана на Россию, на выполнение гособоронных заказов, это огромная поддержка для белорусской экономики. Что будет дальше, непонятно. Все будет зависеть от того, как будет развиваться конфликт в Украине, война в Украине, будет ли эскалация конфликта, либо это будет эскалация с последующими мирными переговорами, либо замораживание конфликта. Но в любом случае понятно одно, что к весне будет складываться несколько негативных факторов для белорусской экономики. Во-первых, это пройдут выборы Лукашенко в Беларуси, и после этих выборов, скорее всего, будут отпускать цены, государственное регулирование цен, возможно, какое-то частичное там или на определенные группы товаров. С другой стороны, скорее всего, прекратят проводить валютные интервенции для поддержания курса доллара. Это все тоже будет иметь серьезный проинфляционный фактор. И с другой стороны, да, многие предприятия могут сократить свое производство в связи с замораживанием военного конфликта в Украине. И как раз-таки это уже будет огромной проблемой для белорусских предприятий, потому что нужно платить людям зарплаты, нужно опять думать и переориентировать эти предприятия и производство этих предприятий на что-то новое, другое, искать новые рынки сбыта, потому что Россия в случае замораживания конфликта будет ориентироваться сейчас на поддержание своей экономики, на поддержание российского бизнеса и ВПК именно российского. И как раз-таки в Беларуси закупать уже, скорее всего, будут не в тех объемах, как раньше. А это, конечно же, это ВВП, это зарплаты людей, ну и это в целом, да, доходы белорусской экономики. Поэтому что будет дальше, непонятно, очень сложно сказать. Во-первых, у нас нет открытых данных по тому, в каком объеме и какие именно предприятия выполняют гособоронные заказы. Это все тайно покрытое мраком. И поэтому очень сложно оценить, какое будет иметь экономическое влияние после либо замораживания конфликта, либо его эскалация. Поэтому очень сложно ответить на этот вопрос вот какими-то точными цифрами, точными данными. Ну вот мы так паступова перайшлі до другой нашай тэмы, гэта ты датычна заробкаў і ўсяго астатняга ўзроўню жыцця, але давайте вось трошку закрыем канчаткова гэтую тэму, можа быть і с вайной, і з прадпрыемствамі, асабліва тымі прадпрыемствамі, якія у той ці іншай ступені працуюць на ўсё ж таки расійскі военно-прамысловы комплекс, на армію і на гэтак далей. Усі, ну как бы безумоўна, можа быть не ўсе, але шмат такія гэтыя прадпрыемствы, яны адсочваюцца, інфармацыю пра іх збірае Белпол і перадае заходнім партнёрам для, ну как бы інфармацыя про тыя прадпрыемствы, якія працуюць на вайну, каб на іх супраць іх уводзілі нейкія санкцыі. У сітуацыі, калі в прынцыпе то уся прадукцыя ідзе у Россию, калі і трэба нейкія, можа быть, камплектуючыя, то нават па звестках того ж самага Белпола найпершых набываюць у Китаі. Ці адыгрываюць гэтыя санкцыі супраць прадпрыемстваў нейкую ролю? Ну, конечно, они играют большую роль, потому что в случае прекращения конфликта либо его замораживания санкции продолжат действовать, и белорусские предприятия не смогут ничего производить и продавать на Запад. То, что сейчас закупается, скажем, такой серый импорт, да, те же комплектующие на Западе или в Китае в том же, все это тоже по истечению времени меняется в худшую сторону для белорусской экономики и для белорусских предприятий. Конечно, невозможно физически отследить все нарушения санкционные, ну, потому что
Европа — это огромная бюрократическая машина, и это очень сложно, долго. И хорошо, что есть такие организации, как Белпол, которые отслеживают эту информацию, передают в Европейский Союз, и какие-то меры предпринимаются. Но наложение штрафных каких-то санкций за нарушение тех санкций, которые уже введены, вторичные санкции, введение вторичных санкций против фирм, контрагентов, да, для белорусских предприятий. Это все требует времени, длительных каких-то исследований, доказательств. Но это все происходит по истечению определенного времени. И, возможно, такая ситуация, что когда мы придем там к весне, либо летом к какому-то развороту событий, вот, связанных с войной, то как раз-таки начнется активное действие в отношении нарушений этих санкций. И тогда ситуация еще более ухудшится для белорусских предприятий. Поэтому не нужно думать, что как бы санкции не работают, санкции не оказывают никакого влияния, оказывают в любом случае. Просто эта работа, к сожалению, ведется медленно в связи с вот объемом санкций и с тем, что информация достаточно закрытая и недоступная Спадар... для да, обывательства. спадарня Аліса, вы здаецца вот два разы так как бы гаворачы про магчымыя змены в войне ва Украіне, как бы агучылі такую прыблізную такія нейкія тэрміны вясна-лета. Гэта вы просто там читаете нейкія выказыванні экспертаў, вы аналізуеце самі на подставе, может быть, эканамічнай ситуации, там, я не ведаю, у России, у Беларусі, на Захадзе, ці вот чаму менавіта вот вы таким вот часам карыстаецеся? Ну, наверное, все в совокупности. И читаю военных экспертов, да, которые предполагают, что сейчас будет происходить эскалация конфликта, а в тот момент, когда придет Трамп к власти, конец января месяца, да, он вступает в должность, как раз-таки будут происходить какие-то изменения, что он как современный Черчилль приведет к миру, приведет к миру мир. Вот. Ну и, конечно же, экономические факторы, ситуация в России, которая показывает, что ситуация очень тяжелая в экономическом плане, в том плане, что бизнес не может дальше участвовать при такой высокой ключевой ставке, а если снижать эту ключевую ставку, то это будет отражаться в очень высокой инфляции. За счет этого будут снижаться реальные доходы населения. И то есть это все будет в итоге приводить к серьезному ухудшению экономических показателей в России. И для России было бы экономически сейчас выгодно, возможно, не остановить войну, а заморозить конфликт на год-два для того, чтобы бизнес более-менее восстановился и для того, чтобы сократить государственные расходы, расходы на выплаты погибшим, раненым и так далее, да, расходы на субсидирование тех предприятий, которые сейчас, вот, в том числе ВПК, которые берут кредиты, производят, но берут кредиты по тем ставкам высоким, которые предлагают банки, но при этом часть этих ставок субсидирует госбюджет. То есть, условно, если ставка там 25% корпоративная в России, то половину из них погашают из госбюджета. Это все огромная нагрузка на государственный бюджет. Сейчас нефтегазовые доходы сокращаются. За ноябрь месяц на 1/3 сократились нефтегазовые доходы. Это связано с тем, что цена на нефть снизилась. Что будет в следующем году, опять же, непонятно. И это связано с тем, что Трамп заявлял о том, что он собирается наращивать добычу нефти. Это тоже влияет на снижение стоимости нефти на мировом рынке. И вот эти вот все факторы экономические в совокупности говорят о том, что для России было бы выгоднее заморозить сейчас конфликт хотя бы на какое-то время. На год, на 2, возможно. Поэтому я и говорю об этом. И, в принципе, некоторые военные эксперты, как бы ссылаясь на свои факторы о вооружениях, о наличии людей, которые готовы воевать, об экономических возможностях, да, тоже заявляют об этом. Поэтому я говорю и, в принципе, наверное, внутри очень надеюсь, как и все мы, о том, что война в скором времени закончится.
Ну нейкія подставы так меркаваць далі нават ну как бы такія намёкі прапаганды расійскай что ну как бы трэба ўжо раскручивать тэму что СВО как бы заканчивается, трэба прывыкаць до этой думки. А ведаеце, я калі вот спытаўся ці сапраўды вот может быть яны рыхтуюць насельніцтва России менавіта до того что ну как бы заканчивать и замораживать, а мне сказали, а ты поглядзі на бюджет расійскі, колькі яны выдаткавалі грошай на военные расходы значна больш чым у папярэднія гады. Гэта сведчанне того что Путин ну прынамсі ў 25-м годзе не плануе некае спыняць военные дзеянні. Тут может быть другой момент. Почему я говорю не об остановке войны, а о замораживании конфликта? Потому что замораживание конфликта предполагает, что ВПК продолжит работать. И как раз-таки вот эта статья бюджета на военную оборону, на нацбезопасность, оно и подразумевает, что расходы на производство оружия фактически будут продолжаться. ВПК будет работать и будет, наоборот, набирать мощь и производить для того, чтобы условно там через 2-3 года возобновить этот конфликт с новой силой, с новыми техническими возможностями, с новым вооружением. А вот в том плане, что можно сократить сейчас расходы на граждан, да, которые воюют, на выплаты погибшим, на выплаты раненым, на поддержание семей. Это может приостановить дефицит кадров, то есть не нужна будет очередная мобилизация, допустим. И поэтому это тоже серьезная статья расходов, которая влияет не только на государственный бюджет, но и, в принципе, на ведение бизнеса, который платит налоги, который пополняет государственный бюджет. Это дало бы время немножко передышки для российского бизнеса. Поэтому я и говорю что о замораживании скорее конфликта, чем об остановке. Ну давайте зараз от войны, от санкций перакінем такі масток да зарплат і может быть так бы узроўня жыцця беларускага насельніцтва. Але так першы крок по гэтаму мастку будзе у выглядзе пытання. Я шмат чую про тое что гэтыя санкцыі яны как бы б'юць перш за ўсё по звычайным беларусам. Ну и как бы вот сапраўды зараз беларусы наадварот ну нібыта радуюцца, яны такія заробкі атрымліваюць дзякуючы да заказам расійскай военкі. Але вот в сям'ю ж прынеслі заробак больше чым некалі там до войны атрымлівалі. Так ваше стаўленне с маральнага пункту гледжання ці с матэрыяльнага пункту гледжання забяспечыць сям'ю вот да санкцый як все ж таки трэба ставіцца, як вы асабіста вот у гэтым пытанні робіце падзел паміж маральнасцю і нейкай там я не матэрыяльнасцю? Я бы отказалась от морального фактора, потому что белорусам, мне кажется, ну, по крайней мере, те белорусы, которые находятся внутри страны, им в какой-то момент, когда у тебя встает вопрос о том, за что содержать свою семью, за какие деньги собирать своего ребенка в школу, моральный момент уходит на второй план. Все-таки первоочередное — это обеспечить свою семью и где-то заработать денег. Если ты это можешь сделать на том же предприятии, где условно ты работал там последних 10 лет, ну просто ты стал производить условно не для Польши там какие-то приборы, а для России, для ВПК, ну, для тебя это фактически не имеет никакого значения, зато в зарплате у тебя плюс 500 рублей ежемесячно. Поэтому моральный момент такой, он уходит на второй план. Как относиться к санкциям? Я бы, наверное, ставила вопрос по-другому. Как относиться к действиям Лукашенко, которые приводят к введению санкций? Вот, наверное, вот так лучше всего формулировать этот вопрос, потому что санкции в первую очередь они вводятся и вводились за нарушение прав человека, за политические репрессии, за политзаключенных и так далее, за то, что Лукашенко поддерживает Россию в войне. Что касается того, что люди страдают от этих санкций, к сожалению, да, тут нечего скрывать и нечего юлить, как есть. К сожалению, чаще всего санкции ударяют
по обычным гражданам в виде того, что им становятся недоступны определенные товары, либо доступны, но по более высоким ценам. С другой стороны, либо да, там люди не могут никуда выехать, получить визы и так далее. Страдают как раз-таки белорусы. Но невозможно отделить режим от белорусов, как бы нам этого не хотелось. Я имею в виду в документе, да, когда вводятся санкции, невозможно предусмотреть вот это разделение. Невозможно проверять и перепроверять, условно вести санкции только против госаппарата Лукашенко, да, потому что у нас огромное количество людей работает в госаппарате. И не факт, что они все условно злодеи, против которых нужно вводить санкции. Это очень сложно сделать, очень сложно отследить всех, кто там работает, а кто не работает. Поэтому вводятся санкции в общем формате, которые в том числе касаются и наносят вред самим белорусам. Поэтому как относиться к ним? Санкции работают, они оказывают определенное воздействие. Да, косвенно страдают белорусы от этого. Ну, а что поделаешь? Вот такая ситуация в стране. Изменится это со сменой режима. Просто на вялікі жаль, я вельмі часто чую не тое, что санкцыі-то ўвялі з-за того, что вот режим рэпрэсіі супраць грамадзянаў развярнуў палітычныя ці за саўдзел у вайне, а тому что это захад на нас санкцыі наклаў. Візы не цяжка атрымаць не таму, что палітыка Лукашэнкі давяла до разрыву адносінаў з захадаў, а тому что гэта захад, это яны там нам візы не даюць, это яны нас не пускаюць. То есть вот какие-то некий блок таки стоит, что как бы да, яны не дают визы, але чаму яны не дают визы? Вот далей того, что ён мне не дал и все, то есть далей не ідзе вот формование логичного ланцужка, чаму ён не дал, кто в этой виноваты? Нет, я уверена, что формирование вот как раз-таки вот этого пути причинно-следственных связей, оно как бы происходит в головах у белорусов, но сказать об этом открыто — это значит признать свою вину в том, что ты либо выбирал Лукашенко на выборах, либо ты ничего не сделал, чтобы сменилась власть в этой стране. Это как признание своей беспомощности. И это очень страшная ситуация для любого человека, для белоруса, для россиянина, ну для любого человека в этом мире страшно признавать свою беспомощность. Особенно в таких вопросах, где, казалось бы, ну это ж народ решает, народ выбирает. Да? Поэтому проще притвориться, что это Запад плохой, а не мы вот такие, тем, что мы были аполитичны, тем, что мы бездействовали, довели страну до такого состояния, что против страны введены такие санкции. Поэтому это очень страшно признать, не надо требовать этого от белорусов, потому что в противном случае им приходится жить в таком диссонансе. Они приходят на работу, на государственные предприятия, где они должны условно молчать в тряпочку, иначе будут уволены, иначе напишут какую-то там плохую характеристику, и они не смогут больше найти себе работу и содержать свою семью. Но при этом признавать, что это вот Лукашенко такой плохой, и он виноват, а не Запад. Либо просто заявлять и говорить о том, что нет, это Запад, и самому немножко поверить в это, что вот такой Запад плохой. Ну тогда человек условно спит спокойно, ходит спокойно на работу, и у него нет вот этой моральной дилеммы в голове. Таким чынам, да заробкаў мы з вами не один раз і выдавали прогноз, что вот да добра вот гэтыя вялікія заробкі, якія зараз ну з апошнім часам былі, вось рост заробкаў не давядуць. Што на сёння, якія прагнозы і якія паказчыкі і да чаго чакаць? Что касается зарплат, вот очень интересный момент. Последняя зарплата, средняя номинальная начисленная, да, была озвучена по стране 2363 рубля, но пусть даже это зарплата до вычета налогов. Если мы там вычтем 13%, условно, сумма получится не намного меньше. Такая зарплата есть не у всех, да, и не во всех отраслях. Если мы посмотрим по регионам, то там
действительно вот там по Минску где-то 2700 зарплата, остальные регионы 1700, 1800. Если мы посмотрим по отраслям, то только промышленность, условно, наш ВПК, да, имеет 2600, 2700 зарплату, остальные финансовые институты, да, работники финансовой сферы, банковской сферы, страхования, ну это как и раньше, в принципе, там всегда были зарплаты выше, ну IT-сфера в том числе. Остальные люди не имеют таких зарплат. Те, которые были объявлены. И несмотря на то, что там зарплаты у нас растут не в соответствии с ростом производительности труда, если мы посмотрим на банк вакансий, инженеры вакансии в основном предлагаются с зарплатами 1500, 1700 рублей. Бухгалтера зарплаты 1100-1200 рублей. Это действительно, вот, наверное, больше отражает реальную картину по Беларуси. И о чем это говорит? О том, что у нас происходит расслоение населения, что те, кто сейчас работает на ВПК, их можно вот условно отнести к такому среднему классу. Те, кто не работает в сфере ВПК, их вообще даже близко не касается этот рост зарплат. Вот тот рост, который есть, он не покрывает рост цен, который произошел за последующий период. Кстати, вот в своем последнем видео на моем канале, да, я проводила сравнение зарплаты за последних 5 лет. Вот в рублевом эквиваленте зарплата выросла более чем в 2 раза за последних 5 лет. При этом стоимость там продуктовой корзины обычной, куда входят там фрукты, овощи, молоко, хлеб, мясо, условно, также выросла в 2 раза. То есть вот это рост этих зарплат, он еле-еле перекрывает тот рост цен, который у нас происходит на протяжении последних 5 лет, даже с учетом того, что у нас регулирование цен в стране действует. Соответственно, люди не стали богаче благодаря тому, что у них выросли зарплаты. Покупательская способность белорусских рублей снижается так же, как и растут цены. Поэтому то, что сейчас мы видим рост зарплат, к сожалению, это только на сегодняшний день перегревает экономику. И вот буквально Головченко на днях выступала о том, что непонятно, что делать с рождественскими длинными каникулами, да, стоит ли подстраиваться под Россию, там тоже будут длительные каникулы, либо это будет, как это будет влиять на экономику. То есть, с одной стороны, это позволит сократить издержки в виде там сокращения зарплат людям, сокращения энергопотребления и так далее. Плюс у нас есть складские запасы, которые можно использовать. Но в таком случае у нас тут есть много проинфляционных факторов, да, потому что перед Новым годом у нас растет потребительская активность, растет курс доллара. Все это, естественно, влияет на то, что у нас создается дефицит, нужно возить больше импорта, и цены растут. При этом в декабре люди получают больше зарплаты за счет новогодних премий там, и так далее. И если сейчас людей в новогодние праздники условно отправить на 2-3 недели в отпуск за свой счет, там, да, сократить им количество рабочих часов, то по итогу января, за вычетом всех этих премий, они получат настолько более низкие зарплаты, чем в декабре, что прямо перед самыми выборами это может просто спровоцировать нежелательное, скажем так, недовольство со стороны населения. Поэтому власти вот сейчас на распутье, не знают, что им делать, потому что, отправив людей в длительные каникулы, то есть ты, с одной стороны, сократишь свои издержки и позволишь продать складские запасы, и как-то сохранишь свое оборудование, которое работает на износ на многих предприятиях. С другой стороны, ты еще больше спровоцируешь потребительскую активность, потому что люди делают, когда они отдыхают? Условно, это мини-отпуск. Они куда-то ездят отдыхать, они ходят по барам, по ресторанам, они ходят совершают какие-то покупки. То есть они тратят все свои деньги, которые у них там которые к ним пришли в декабре месяце, да, в большем объеме. Это, опять же, все является проинфляционным фактором. И в итоге перед выборами мы можем увидеть просто очень плачевную ситуацию, когда зарплаты снизятся, а инфляция вырастет. И, конечно, власти сейчас вот раздумывают, что делать по этому поводу.
Что ж, за больш падрабязным анализам, что там адбываецца з заробкамі, наколькі беларусы сталі багацейшымі ў параўнанні з папярэднімі гадамі, я вас скіроўваю на YouTube канал Алісы Рыжыченко. Заходзьце, глядзіце, подписывайтеся, задавайте свае пытанні і дзяліцеся сваім меркаваннем. Ну, безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорады. Коротко про яшчэ две таких невялічкія аб'явы. Калі у вас ёсць такая магчымасць і жаданне, калі ласка, далучайцеся до каляднага збору, які аб'явілі салдаты, добраахвотнікі палка Каліноўскага. Яны збіраюць грошы на калядныя падарункі для дзяцей ваяроў, якія загінулі падчас вайны с Россией. Таму, калі ласка, давайте падорым дзецям хоць трошку пазітыўных эмоцый. Ну і таксама такая пазітыўная навіна. Выдатныя купалаўцы зрабілі тэатральную пастаноўку па творы нашага выбітнага пісьменніка Владимира Орлова «Орден белой мыши». Наведаваў у Варшаве, у вялікія ўражанні. Калі ласка, бліжэйшы паказ у Беластоку 11 снежня. Так что абавязкова набывайте квіткі і завітывайте, не пашкадуеце. Ну что ж, дайшлі нарэшце і да нашай асноўнай тэмы, самай любімай тэмы, курс долара. Акурат таки, колькі там часу, колькі дзён таму мы ўсе там назіралі про то, як курс імкліва расце. Я там адразу казаў усім: а памятаеце, спадарыня Аліса Рыжыченко у нас в эфіры казала, што бліжэй до Нового года гэта ўсё будзе. А вось апошнімі днямі акурат такі, як адмыслова перад нашым эфірам, курс пачаў падаць. Што адбываецца? І ўвогуле, у чым прычыны гэтых, яны-то звычайна бываюць, гэтыя арэлі так званыя валютныя, але у дадзеным выпадку, нешта яны ўж надта моцна разгойдаліся. То, что мы сейчас наблюдаем, это обычный такой откат, когда мы видим из-за политических каких-то решений, а именно из-за санкций, у нас происходит резкое изменение, то есть резкий скачок курса, а именно он произошел в России изначально. Из-за того, что ввели санкции против Газпромбанка, основного банка, крупнейшего банка России и банка, через который проводили транзакции и оплату за экспорт газа и нефти. И, конечно, рынок очень сильно на это отреагировал, участники рынка бились в панике, плюс здесь добавило осложнение эскалация конфликта, обмен ракетами между Россией и Украиной. И бизнес, и физлица в России были, скажем так, в ожидании железного занавеса и в панике скупали валюту. В принципе, мы это наблюдали и в Беларуси. Сейчас паника немножко улеглась, люди более-менее выдохнули, вроде бы ожидают дальнейшей эскалации, но пока непонятно. Поэтому мы видим небольшой откат. Он как раз-таки не значит, что больше нет причин для беспокойства или что у нас доллар вернется к прежним значениям 3,2, 3,3. Скорее всего, даже если мы это увидим в каком-то моменте, условно там 1-2 дня это будет, но это будет нестабильная ситуация. И поддержание курса доллара сейчас происходит как в России, так и в Беларуси, то есть валютные интервенции предпринимаются со стороны Центрального банка, Нацбанка Беларуси для того, чтобы поддержать более плавный рост, да, чтобы не было каких-то резких скачков. Ну и плюс, естественно, в Беларуси сейчас курс формируется на основании спроса и предложения, и пока что новых, к сожалению, данных нету, пока есть только данные по январю-сентябрю месяцу, то есть по октябрю пока еще не вышли данные. Пока что физлица, нерезиденты и банки выступали в качестве чистых продавцов и обеспечивали то предложение, которое необходимо для юридических лиц. Возможно, сейчас ситуация, скорее всего, да, в связи с тем, что импорт у нас вырос, в связи с сезонностью и предновогодними праздниками, когда у нас очень сильно увеличивается потребительская активность, мы увидим как раз-таки другую ситуацию, что со стороны юридических лиц увеличится спрос на валюту, но эти, скажем так,
эти факторы, они отразятся чуть позже, перед Новым годом, либо в начале января на валютном рынке. Ну, конечно, перед выборами в Беларуси я уверена, что белорусские власти будут предпринимать все возможные меры, тратить золотовалютные резервы для того, чтобы не было никаких резких скачков, потому что, ну, в противном случае это очень сильно влияет на инфляцию. Это, в принципе, и так влияет. Да? У нас 40% импорта идет из стран вне СНГ, из Запада. Там мы закупаем в евро и в долларах. Для нас это становится дороже. 60% у нас из стран СНГ. В основном это импорт из России. И а в России сейчас рекордная инфляция. Последняя неделя показатели были 0,5%. То есть она росла там сначала 0,33, 0,37, и сейчас уже резко 0,5 стала. Это недельные показатели. То есть там за последних 3 месяца инфляцию рассчитали более 18%. Это не годовое выражение, а именно за 3 месяца, за последних. То есть это такие устрашающие цифры. Естественно, бизнес ожидает повышения ключевой ставки, это все тоже будет влиять. Ну, в принципе, ничего необычного, это все ожидаемо. И тут еще такой фактор очень важный. Администрация Байдена, которая вводит сейчас санкции и которая, скажем так, согласна на эскалацию конфликта, пытается впрыгнуть в последний вагон. Осталось-то всего чуть меньше 2 месяцев их серьезного влияния на политику США. И, конечно же, мы можем в ближайшее время увидеть еще очередные какие-нибудь санкции, которые в том числе, опять же, приведут к изменению курса доллара по отношению и к российскому рублю, и к белорусскому. Ну, в Беларуси, естественно, все, что происходит в России, это напрямую отражается на валютном рынке, потому что у нас в валютной корзине 60% российского рубля, его ослабление по отношению к доллару отражается и на ослаблении белорусского рубля. Поэтому, конечно, в дальнейшем мы тоже будем наблюдать рост доллара, просто пока до выборов он будет плавным, без каких-то резких скачков. А вот то, что будет происходить после выборов, это уже, конечно, куда более интересно. Але наколькі ну я не ведаю такія цікавасць будзе вельмі такая лавінаобразная. Я маю на увазе, что калі зараз яны, можа быть, нават штучна будуць стрымліваць рост курса доллара, укладываючы там по золотовалютныя резервы там ці яшчэ што-небудзь, а потым калі скажут, ну а цяпер можна і адпусціць, ці чакаць паўтарэння 2011 года. Я не думаю, что будет происходить именно такой скачок, как в 2011 году, просто потому что в 2011 году у нас было ручное регулирование курса, то есть его в ручном режиме устанавливали и долгое время держали, опять же, тоже до выборов его держали и потом резко отпустили. Сейчас у нас курс формируется на основании рыночного механизма, на основании спроса и предложения. И так как у нас основные внешнеторговые операции проводятся в российском рубле, то тут больше будет зависеть от того, как будет меняться курс российского рубля по отношению к доллару. И поэтому я не думаю, что будет такая ситуация, как в 2011 году, но мы можем увидеть действительно серьезные изменения курса, там, ну, не в 2, не в 3 раза, да, но существенно, например, там, на 20-30% в моменте. Поэтому много факторов говорит о том, что то, как было это в 2011 году, сейчас не произойдет. Ну, у любым выпадку что вы параеце? То есть вот зразумела тут пытанне, як это адаб'ецца на беларусах, уже зразумелае, что будзе рост курса доллара, будзе паступова расці там кошты на тавары, паслуги и гэтак далей. Але что рабіць в этой ситуации? Ну что делать? Покупать валюту иностранную, доллары и евро. Юань сейчас, скорее всего, не нужно покупать, да, потому что непонятно, как будут складываться торговые отношения между Западом и Китаем. Если США ведет таможенные пошлины, тогда Китай не сможет продавать свои товары и будет вынужден немножко девальвировать свою валюту для того, чтобы его товары стали более конкурентными на американском рынке и на европейском рынке. Поэтому в юань вкладываться, скорее всего, сейчас не нужно. Нужно дождаться весны и посмотреть на развитие этой ситуации. А доллар и евро,
хорошие варианты для своих сбережений. Еще можно посоветовать покупать, если планировались какие-то крупные покупки в плане бытовой техники, да, давно планировались, вы давно ожидали, то, возможно, сейчас хороший вариант с условием того, что сейчас есть много распродаж перед Новым годом, и нужно понимать, что кредиты станут дороже после Нового года. Это уже сейчас идет в этом направлении движения. И мы видим сейчас, что банки увеличивают процентные ставки по валютным вкладам для того, чтобы привлечь больше валюты и стабилизировать рынок. Да? Ну и, естественно, за счет того, что вот курс изменился, и импорт товаров со стран Запада, в том числе и бытовая техника, оно будет дорожать и дорожать. И за счет вот этого временного лага мы увидим эти изменения курса в конечной стоимости товара только там условно в январе-феврале месяце. Поэтому если кто-то планировал в январе-феврале что-то приобретать, покупайте это лучше сейчас, да, до Нового года. Потому что потом, еще если в январе будет как-то цены удерживаться за счет того, чтобы провести выборы в спокойной обстановке, условно, да, в спокойной обстановке, то после января изменения будут существенные в ценах. Поэтому, касаемо рынка недвижимости, я бы, конечно, сейчас не советовала ничего покупать, потому что сейчас рынок не интересен для покупателей, там очень высокие цены, и, скорее всего, даже если мы увидим рост в ближайшее время, то по истечению полугода или года произойдет откат, и цены будут снижаться, поэтому сейчас не лучшее время приобретать недвижимость. Ну что ж, нерухомасць не купляйте, не лепшы час, а вось доллары, евро, ну і іншую цвёрдую валюту лепш купляць ужо сёння. Калі не зрабілі гэтага раней, то не адкладывайте на заўтра, тому что, нягледзячы на тое, что вось тут ёсць у нас таксама свой у чаце, как бы так сказать, эканаміст, такі прагназуе, что будзе з долларом. Ён піша: доллар будзе таннець до 27 студзеня. Ну, то есть, да, вот, как бы так сказать, дня чарговай элегантнай перамогі Лукашэнкі, а пасля гэтага ўжо будзе расці. Ну, спадарыня ўсё ж таки Аліса кажа, што і да гэтага часу будзе расці, але паступова, вельмі так стрымана. Ну, паглядзім, пакуль што прагнозы спадарыні Алісы часцей спраўджваліся і аказваліся бліжэй да рэчаіснасці, чым усе астатнія. Дзякуй вялікі, вось за гэта мы вас і любім, спадарыня Аліса, таму ўсім подписывайтеся на наш канал і на YouTube канал Алісы Рыжыченко, каб вот все ж таки рэальную інфармацыю атрымліваць, а не вот это вот все, что тут нам прапаноўваюць іншыя нібыта эксперты. Дзякуй вялікі, спадарыня Аліса, да сустрэчы. Дякую вам. До сустрэчы.